идет веселый, солнце жарко, ярок день, дышит зноем от утесов и олив прозрачно тень. Встретил хмурого монаха, и поет ему отец, плачешь ты или смеешься, все равно один конец. Вот навстречу поселянка, трубадур поет и ей, я готов сгореть, голубка, от огня твоих очей. Нищий встретился. Приятель, мы с тобой богачи, наше солнце, месяц, звезды, гор студеные ключи. Нам не нужно грозных башен, и у нас, скорее всего, не отнимет победитель, кроме жизни, ничего. Дальше едут паладины. Алый бархат на плечах, все кресты, все короны на плащах и на щитах. Трубадур стал хмур и бледен. Эй, певец, бродяга, стой! Двух Кастилий и Леона, сам король перед тобой. Спой нам песню, как из леса, где царит ночная мгла, псов трусливых и мятежных кровь презренная текла. Трубадур сверкнул очами, и в ответ ему: изволь, петь тебе я буду. Только ты не гневайся, король. Дал Господь в удел поэту силу песен, чтобы он ими славил честь и правду, красоту, любовь, закон, чтоб владеть его устами страх с неправдой не могли, чтоб его любили дети и боялись короли. А пока угодно Богу, терпит все земля твоя, тучи ходят в синем небе, в недрах молнии тая. Не кичись, король великий, наши грозы впереди. Видишь мирные долины, ты от них ответа жди. И ответ тот будет страшен. А пока молчит земля, вот. И смело он перчатку бросил прямо в короля. Смерть ему. И топчут кони вдохновенного певца. Алой струйкой серебрится кровь с прекрасного лица. Смерть ему. Зной спадал. Садилось солнце. Шел тут молча властелин. Все мрачнее ползли туманы за горы, за долин. И порой ему казалось, что откуда-то из тьмы звучный голос, звон гитары вновь доносится к нему. Вновь доносится и льется за стихом свободный стих. Вечной памятью для павших и надеждой для живых. Наперстницы любви, умеете вы хитростью счастливой обманывать внимание жениха и знатоков придирчивый взор, и на следы приятного греха невинности набрасывать убор. От матери проказливая дочь берет урок стыдливости покорной и мнимых мук, и с робостью притворной играет роль в решительную ночь. А поутру, поднявшись понемногу, встает бледна, чуть ходит, так томна, в восторге муж. Мать шепчет «Слава Богу!», а старый друг стучится у окна. Пушкин очарователен во всем, конечно, но это... Есть еще одна моя любимая пушкинская, которую он как-то... Я, в общем, неплохо знаю поэзию, и мировую тоже, но вот так, как он мог написать о чувственной любви, так выразительно, без тени пошлости и лицемерия, по-моему, это единственный такой поэт. Прелестница. Нет, я не дорожу мятежным наслаждением,
восторгом чувственным, безумством, иступлением, стенанием, криками вакханки молодой, когда, виясь в моих объятиях змеей, порывом пылких ласк и язвы лобзаний, она торопит миг последних содроганий. О, как милее ты, прелестница моя, о, как мучительно тобою счастлив я, когда, склоняясь на долгие моления, ты предаешься мне нежна, без упоения, стыдливо холодна, восторгу моему едва ответствуешь, не внемлешь ничему, и оживляешься потом все более, более, и делишь, наконец, мой пламень по неволе. Пушкин. И последнее, совсем маленькое, и, конечно, всем известное, но оно как-то очень ложится на сегодняшний этап жизни. В общем-то, вообще во всей моей этой, так сказать, истории приоритеты были разные в разные времена, в разном возрасте, естественно, да. Сегодня вот я отобрал то, что ближе, естественно, ко времени. Пушкин. Если жизнь тебя обман, не печалься, не сердись. В день уныния смирись, в день веселья верь, настанет. Сердце будущим живет, настоящее уныло. Все мгновенно, все пройдет. Что пройдет, то станет мило. Очаровательный Пушкин. На этом спасибо. Сменяются под волхование звезд,
что нас, как всходы нежные растений, растят и губят те же небеса, что с молоду в нас бродит сок весенний, но вянет наша сила и краса. О, как я дорожу твоей весной, твоей прекрасной юностью в цвету, а время на тебя идет войной, и день твой ясный гонит в темноту. Так пусть мой стих, как острый нож садовый, твой век разобновит прививкой новой. Еще. Проснись, любовь, твое ли острие тупее, чем жало голода и жажды? Как ни обильны яства и питье, нельзя навек насытиться однажды, так и любовь. Ее голодный взор сегодня утолен до утомления, а завтра снова ты огнем объят, рожденным для горения, а не тления. Чтобы любовь была нам дорога, пусть океаном будет час разлуки, пусть двое, выходя на берега, друг другу простирают молча руки, пусть зимней стужей будет этот час, чтобы любовь весной согрела нас. Это все как одно. Есть один еще сонет, который я читаю уже, в общем-то, 33 года. И всегда посвящаю его одной женщине, которая, к сожалению, сегодня должна была принять участие в нашем концерте, но она не смогла. Но это все равно только ей. Едва лишь ты, о музыка моя, займешься музыкой, встревожив строй ладов и струн искусной игрой, ревнивой завистью терзаюсь я. Обидно мне, что ласки нежных рук ты отдаешь танцующим ладам, срывая краткий мимолетный звук, а не моим томящимся устам. Я весь хотел бы клавишами стать, чтоб только пальцы легкие твои прошлись по мне, заставив трепетать, когда ты струн коснешься в забытьи. Но если счастье выпало струне, отдай ты руки ей, а губы мне. Ты взял колонкиста, ты взял...
Кто под звездой счастливой рожден, гордится славой, титулом или властью. А я судьбой скромнее награжден, и для меня любовь – источник счастья. Под солнцем пышно листья распростер наследник принца, ставленник вельможа, но гаснет солнце благосклонный взор, и золотой подсолнух гаснет тоже. Военачальник, баловень побед, в бою последнем терпит поражение, и всех его заслуг потерян след. Его удел опала и забвенье. Но нет забвенья титулом моим, пожизненным. Любил, люблю, любим. Браво. Вас. Нас, тьмы и тьмы и тьмы, попробуйте, сразитесь с нами. Да, скифы мы, да, азиаты мы, с раскосыми и жадными очами. Для вас века, для нас единый час. Мы, как послушные холопы, держали щит между двух враждебных рас, монголов и Европу. Века, века ваш старый горн ковал и сокрушал грома лавины, и дикой сказкой был для вас провал и Лиссабона, и Мессины. Вы сотни лет глядели на восток, копя и плавя наши перлы, и вы глумясь считали только срок, когда направить пушек жерла. Вот срок настал, крылами бьет беда, и каждый день обиды множит. Но день придет, не станет и следа от ваших пестумов, быть может. О, старый мир, пока ты не погиб, пока томишься мукой сладкой, остановись, премудрый, как Эдип пред сфинксом с древней загадкой. Россия, сфинкс, ликуя и скорбя, и обливаясь черной кровью, она глядит, глядит, глядит в тебя и с ненавистью, и с любовью. Да, так любить, как любит наша кровь, никто из вас давно не любит. Забыли вы, что в мире есть любовь, которая жжет и губит? Мы любим все. И жар холодных чисел, и дар божественных видений. Нам внятно все, и острый гальский смысл, и сумрачный германский гений. Мы помним все, парижских улиц ад, и венецианские прохлады, лимонных рощ далекий аромат, и кельно-дымные громады. Мы любим плоть, и вкус ее, и цвет, и душный, смертный плоть и запах. Виновны мы, коль хрустнет ваш скелет в тяжелых, нежных наших лапах. Привыкли мы, хватая под узцы играющих коней ретивых, ломать коням тяжелые крестцы и усмирять рабы строптивых. Придите к нам от ужасов войны, придите в мирные объятия, пока не поздно, старый меч в ножны, товарищи, мы станем братья. А если нет, нам нечего терять, и нам доступно вероломство. Века, века вас будет проклинать больное позднее потомство. Мы широко по дебрям и лесам перед Европою пригожей расступимся. Мы вернемся к вам своей азиатской рожей. Идите все, идите на Урал. Мы очищаем место бою стальных машин, где дышит интеграл с монгольской дикою ордой. Но сами мы отныне вам не щит. Отныне в бой не вступим сами. Мы поглядим,
как смертный бой кипит своими узкими глазами. Не сдвинемся, когда свирепый гун в карманах трупов будет шарить, жечь города и в церковь гнать табун, и мясо белых братьев жарить. Последний раз опомнись, старый мир, на братский пир труда и мира. В последний раз на светлый братский пир взывает варварская лира. Браво, браво. Скажу немного с авторством Шекспиром, если позволите. И пусть вам небо дарит благодать, земля дары приносит дорогие, ведь вам дано, Иван Борисович, талантом и величием обладать, а чтить все это призваны другие. С днем рождения! Нежности нету в ней. Мир огромив мощью голоса, иду красивый 22-летний. Нежные, вы любовь на скрипочки ложите,
Любовь на литавры ложит грубый, а себя, как я, вывернуть не можете, чтобы были одни сплошные губы. Приходите учиться из гостиной батистовая, чинная чиновница ангельской лиги, и которая губы спокойно перелистывает, как кухарка страницы поваренной книги. Хотите? Буду от мяса бешеный, и как небо меняет она, буду безукоризненно нежный, не мужчина, а облако в штанах. Не верю, что есть цветочная ница, мной вновь словословятся мужчины, залеженные, как больница, и женщины, истрепанные, как пословица. Вы думаете, это бредит Мария? Это было. Было в Одессе. Приду в 4, сказала Мария. 8, 9, 10. Вот и вечером ночную жуть ушел от окон хмурый декабрь. В дряхлую спину хохочут и ржут канделябры. Меня сейчас узнать не могли бы. Жилистая громадина стонет, корчится. Что может хотеться этакой глыбе? А глыбе многое хочется. Ведь для себя не важно и то, что бронзовый, и то, что сердце холодной железкой. Ночью хочется звон свой спрятать в мягкое, в женское. И вот громадный, горблюсь у окна, плавлю лбом стекло окошечное. Будет любовь или нет? Какая? Большая или крошечная? Вот и вечер в ночную синь ушел от окон хмурый декабрь. Продолжим, это было. Я предупреждал. Мягкая женская. Полночь, с ножом мечась, догнала, зарезала, вон его, упал 12-й час, как с плахи голова казненного. А ночь по комнате тинется и тинется, и стены не вытянутся отяжелевшему глазу. Двери вдруг заляскали, как будто у гостиниц не попадает зуб на зуб. Пришла ты, резкая, как натя, муча перчатки замуж, сказала: «Знаете, я выхожу замуж». «Что ж, выходите, ничего, покреплюсь. Видите, спокоен, как пульс покойника». Помните, вы говорили: Джек Лондон, деньги, любовь, страсть. А я одно видел. Вы Джоконда, которую надо украсть. И украли. Дразните. Меньше, чем у нищего копеек, у вас изумрудов безумий. Помните, погибла Помпея, когда раздразнили Везувий. Эй, господа, любители святотатств, преступлений, боев, а самое страшное вы видели? Лицо мое, когда я абсолютно спокоен. И чувствую, я для меня мало. Кто-то из меня вырывается упрямо. Алло? Кто говорит? Мама? Мама, ваш сын прекрасно болен. У него пожар сердца. Скажите сестрам, люди и Оле, ему уже некуда деться. Каждое слово, даже шутка, которую изрыгает обгорающим ртом он, выбрасывается, как голая проститутка из горящего публичного дома.
Люди нюхают, запахло жареным. Нагнали каких-то блестящих в касках. Нельзя сапожище. Скажите пожарным, на сердце горящее лезут в ласках. Мария, Мария, детка, не бойся, что у меня на шее воловьей потно-животные женщины мокрой горой сидят. Это сквозь жизнь я тащу миллионы огромных чистых любовей и миллион миллионов маленьких грязных любят. Не бойся, что снова в измены ненастья прильной к тысячам хорошеньких лиц, любящие Маяковского, ведь это ж династия на сердце сумасшедшего зашедших цариц. Мария, поэт сонеты поет Тиану, а я весь из мяса, человек весь. Тело твое просто прошу, как просят христиане, хлеб наш насущный дашь нам днесь. Мария, имя твое я боюсь забыть, как поэт боится забыть какое-то в муках ночей рожденное слово, величием равное Богу. Тело твое я буду беречь и любить, как солдат, обрубленный войной, ненужный ничей, бережет свою единственную ногу. Мария, не хочешь, не хочешь. Ха! Значит, опять темно и понуро, сердце возьму слезами окапов, нести, как собака несет в конуру свою перееханную поездом лапу. И когда мое количество лет выпляшет до конца, миллионам кровинок устелится след к дому моего отца. Пустите! Меня не остановите, вру я в правиле, но я не могу быть спокойней. Видите, небо опять обезглавили и землю окровавили бойней. Эй, вы, небо, снимите шляпу, я иду. Глухо. Вселенная спит, положив на лапу с клешнями звезд огромное ухо.